Нам потребуется полкило нарезанной моркови, 2 чайные ложечки имбиря нарезанного и 3 столовые ложки меда. Морковь положить в маленькую кастрюлю, залить водой, чтобы вода покрыла морковь. И варить на среднем огне. Как только вода начнет кипеть, бросить имбирь. И варить до полной готовности моркови, пока она не станет мягкой. Примерно 20-30 минут, может больше. Морковь готова. Процеживаем мелкое ситечко. Морковь с имбирем размешать до однородной массы в блендере, где угодно можно вручную. Воду не выливаем, а в нее добавляем мед. Хорошо растворив мед в воде из-под моркови, добавляем его в пюре и тщательно перемешиваем.